Сегодня развитие сельскохозяйственной потребительской кооперации – одно из приоритетных направлений госполитики, обозначенных главой перед правительством региона. Именно поэтому серьезно увеличивается поддержка. С этого года Коми участвует в соответствующем нацпроекте. Появились новые формы поддержки – гранты агростартап и субсидии сельхозкооперативам на возмещение затрат на приобретение имущества, сельхозтехники, мобильных торговых объектов и оборудования для переработки продукции. При этом первые получатели и новые проекты уже есть. Отмечу в целом сельхозотрасли правительство Республики Коми во главе с губернатором Сергеем Анатольевичем Гапликовым уделяет пристальное внимание и оказывает всестороннюю помощь. В 2020 году объем господдержки агропромышленного комплекса достиг почти 2 миллиарда рублей. Региональный Минсельхоз привлек на развитие отрасли дополнительные федеральные средства. По ряду направлений планируется увеличить республиканское финансирование. Так, в проекте бюджета на 2020 год вдвое больше заложено средств на предоставление грантов на развитие семейных ферм и начинающим аграриям. С учетом федеральных субсидий общий объем поддержки превысит 75 миллионов рублей. В этом году гранты предоставлены на сумму 40 миллионов. Получить их может любой желающий, правда, с условием. Какую-то часть крестьянско-фермерское хозяйство должно будет вложить в неделимый фонд сельскохозяйственного потребительского кооператива. В случае, если крестьянско-фермерское хозяйство либо гражданин планирует начать открыть просто свое дело, то есть свое крестьянско-фермерское хозяйство, в этом случае оно может получить из бюджета грант в размере до 3 миллионов рублей. Конечно же, все на конкурсной основе. Желающих достаточно много. В 2020 году по этому направлению планируется увеличение сумм финансирования до 5 миллионов рублей. Кооперация на селе по-прежнему слабо представлена, но перспективы для развития все же есть, а потому главная задача – показать их людям. Лучший способ сохранить сельские территории – дать возможность для развития агробизнеса, в том числе через развитие потреб кооперации, отмечает в своем докладе Анатолий Князев. Объединение позволит решить проблему сбыта продукции, повысить доходы хозяйств, создать новые рабочие места с достойными условиями и зарплатой. И главное – даст людям уверенность в завтрашнем дне. Те новые направления государственной поддержки, которые вот сейчас введены в этом году в рамках нацпроекта, я считаю, что вот они особенно важны именно для глубинки, для тех отдаленных сел и деревень, где люди не заняты какой-либо видом деятельности, для того, чтобы вовлечь их в этот бизнес, в агробизнес, помочь им решением вопросов о дополнительных доходах. Сегодня на уровне республики реализуются крупные проекты, благодаря которым люди получают рабочие места, новое производство и качественную продукцию. Но без малых, которые реализуют кооперацию, на селе тоже не выжить, отмечает Анатолий Князев. И призывает фермеров активнее включаться в работу по восстановлению и оформлению сельхозхозяйственных земель в собственность, приобретать новую технику и детально изучать вопрос производства органической продукции в хозяйствах. Именно эту нишу в идеале должны занять малые фермерские хозяйства. Любовь Лапина, Вячеслав Беспалов, телеканал Юрган.